Что, кто там шутки, да? Ладно, все, тихо, ребят. Есть они у него по-любому. Все, ладно, давайте дальше. Ох, как я уже разучилась от этого всего. Блять, только одного, второго наколю, пизда. Они, короче... Он на мой близнец ушел. Еще один там же, о, грасик дали. Короче, смотрите, они крысят по черному нахуй. Не богато. Это игра. Блять, Блин, у на меня часах, там внизу. на часах каленый. Олег спустился, ширяется. Один у меня внизу, помогите. Эль, вот здесь слева. На стекле где-то. А, нет, где-то Он он. внизу, я говорю. Он внизу. Микрофон? Да, Эленька. Он внизу, тут налево где-то. Ну что, меня не слышно больше? Эленька, у тебя где-то он подпрыгивает, нет? Да, он под тобой прям. На часах. Он поднялся. Смотрит. А вон. Прошел, походу. Дальше его не вижу. Да, слева, Слева. Я видел. прошел уже напротив тебя. Макс лаганул, блядь, Ну, немного. ты говоришь, меня шутку нет? Да, поехали. На скеле его взял просто. Этот, блядь, лагает мудак, нахуй, блядь, я него всадил, пизда. Эльку всадила тоже. Смотри-ка, смотри, здесь. Там есть зверя. Фу, блядь. Зверя. Сзади, что ли? Внизу на нижней бомбе один сидит. Красава. Сзади, с часов, блядь, ёбаный рот, как? каких Откуда? часов? Откуда не с часов с этой, блядь, Снизу бьет. с этого, блядь, со стекла, короче. Смотри, сзади, блядь. У меня один внизу. Да. Вот. Ай. Ай, пострелы, ай. Ой, тут как? Ну, Забивай его, Эль. да я там не особо попал. Да пиздец. Он внизу вижу. Эй. Да он какой-то сущий неудачный. Вообще, Он один, блядь. Он тебя палит, Фрикс. Да, его. Он один? Нет, их двое. Вот. На тебя бежит. Ну, блядь. Еще один лагерь. Да их, блядь, два, нахуй, этих пидорасов, я же говорю, нахуй. Ага. Вон уже убегает. Это я лагерь? Нет. Нет. Ну, да, Внизу это двое. я в натуре. Зашли. Фрикс, там внизу двое. Я, ребят, нет. Да, ну, пиздец, блядь, бред ебаный, он на базе, короче, нахуй. Ага. О, один Пошел в минус. сторону этих самых часов. Вон он перемещается. Часах. Да Хорошо. нет, это хуйня, нахуй, вот, блядь. Тот, который первый идет, и тот, который вылетел. Вот те, да, нахуй. Это тоже глаза долго. Ух, нихуя он перемещается. Не, их карту мы играть не будем. Блядь, поднялся наверх, блядь. На, ебанул. Там двое наверху. Эленька залагала. А бомба где? Она вылетела, Внизу, по-моему, внизу. нет? Хуёво, тут на близнец спустился. Разменялись. А там кто не смотрит бомбу? Нет, это один остался. Хуёво. 1 на 1. А у того 0,4. Счет поэтому. Ну, слева, наверху, налево. Хорош. Бля, уже стрелять даже перестал, сука, лагерас ты, блядь. Или отлагала или нет? На базе стоит. В часах этого перемещающегося убил. Сзади меня с респы зашел, с нашей респы. Я отомстил. Он, кстати, после смерти мне нахуй еще почти полжизни снял. Где вы их находите, не понимаю. Где-то здесь. Мне вообще чего-то не понятно. Ну, сзади, ребят. По длине Ебать! прошел. По длине прошел. Бля, как он лагает, я охуею. Вообще пиздаешь, нахуй. Или слева посмотри. А, не, слева убили. Хорош, Сань. Я с кем даже стрелять не стал. Я, короче, по нему только стрелять. Он с ним был, ну, убежал, короче. Вообще просто пропал, нахуй, с длины. Я же отошел, ты туда пошел и умер, короче. Пиздец, блядь. Он переместился, он уже куда-то. Реально, смотри, переместился сюда. Да я видел, ёптать. Внизу, Даже стрелять короче. начали. А? Внизу? Да, в школе. А, Да, видел, ходи в бомбу сзади, пошел. Ай, накалил его. А где, На где? верхней бомбе, на Б. А кто висит у нас? А, Ну, направо. Ой, Хорош, сильно. Сань. Красавчик. Тихо, не сдувайся, нахуй. А то мое пиво, то, что я выпил. Он в тебя зашел. Еще, там еще. Длинный ушел. Вообще не попал. У него патроны закончились. Ай! Ну, Фикс, нихуя ты меня спас, ебать тебя в рот. Все, хорошо, патроны закончились. Да пидели закончились, вообще пизда.